на море? Никак, просто. Дома? Да, дома. Либо на работе. На Майдане независимости. День независимости для меня лично не значит ничего. Это значит ссора с Россией и другими государствами. Поэтому я не очень хорошо отношусь к этому празднику. Праздную свои личные праздники, праздники своей семьи. Лично я этот день праздником не считаю. Ой, по-моему, ну, поедем до батьки в село. На работе. Я работаю. Аналогично. На работе. Может и парк, и семья. Не знаю еще. Это... это дни строгого поста, поэтому как, как таковое празднование вообще, День независимости. Что творится во время поста, любого поста. Такие судьбоносные решения, как для страны, они никогда не принимаются. Не знаю. Я говорю, что хватит, надо на работе. Дома быть, наверное, с семьей. День независимости, но мы еще не думали. Какие обычные люди. Сидеть дома никого не трогать.